Привет, котик, ты попал на канал Кэти Тока. Ну что опять с моим голосом, господи. Короче, наконец-то я выпустила видео с голосом и не шортс, а видео с обустройкой спустя целый год. Я в шоке. Постараюсь почаще снимать наподобие таких видео. Не буду долго разговаривать, оставлю вас наедине с музончиком.
Музон закончился, ну ладно. Послушайте еще раз. Ну а вот обустройство подошло к концу. Короче, как вы заметили, возможно нет, а возможно да. После того, как я принесла все летние вещи, я немножечко поменяла там стенды, пару манекенов сделала, потому что у меня просто не вмещались вещи. Я так много принесла, капец. Ну, короче, ставьте свою оценку этому обустройству. Я надеюсь, вам понравилось. Постараюсь снимать такие видео почаще. Идею можно брать. Чмок в пупок. Пока.